но спокоен. Мы кучу времени потеряли и прекрасно понимаем это оба. Но зачем разбираться на детали? Я благодарен судьбе за каждый опыт. Спасибо, пожалуй, больше сказать тут нечего. Тому, кто все это разрулил, летит плотная акватика из-за Москворечья. Спасибо за то, что послал мне такого родного и близкого человека. Я не оставлю камня на камне. Попробуй хоть что-то принять у меня все это. Я как танк, как бронепоезд, я как истребитель. Есть талант меня.